Что Донец, да здесь есть люди, которые мыслят демократическими принципами, которые устали от этой власти, которые хотят, чтобы власть подчинялась народу, чтобы это были действительно слуги народа, не декларативно, а в жизни. Я э, хотела объявить вам о оргкомитета Евромайдана с тем, кто вошел э, в комитет, хочу вам прочитать. Сейчас организация, это политические партии, общественные организации, которые входят в склад комитета. Каждый день комитет собирается, принимает решение, резолюцию вам сегодня уже Евромайдана, которая была в 5 утра написана, и люди сюда пришли уже в 5 утра, вам уже огласили. Поэтому состав комитета, будьте любезны, буквально... Полминуты послушайте. Донецкая областная партийная организация ВОБ «Батькищина», Донецкая областная организация «Волос Свобода, Донецкая областная организация политической партии Удар. Соответственно, первые руководители данных организаций Матейченко Славдородский Фирсов. Донецкая областная э, грамматическая организация Всеукраинское объединение ветеранов Чернобыля, глава Владимир Черкач, Донецкая областная грамматическая организация Правовой захист Вадим э, Черкас. Громадское объединение «Народный пола, глава правления Сергей Нестеров. кредит ссылка глава правления Микола Тыщенко. Донецкая областная организация политической партии «Громадская позиция» Сергей Анастасьев. Донецкая областная правозащитная организация «Союз по ретунку Донбасса», глава Дмитрий Верзилов. Донецкая областная организация политической партии «За Украину», глава Александр Миланченко. Донецкая областная организация «Конгресс украинских националистов», глава Мария Олейник сегодняшнего дня в комитет также войдут Донецкая областная организация Громадская Рада», заступник главы правления Сергей Фурманюк. Донецкая областная организация Батищина Молода», глава Александр Шрамко. Макеевская громадская организация «Жинки Батящины», глава Вера Еременко. Донецкая областная экологическая ассоциация «Зеленый рук Донбасса», глава Владимир Бередин Есиноватская Отделение всеукраинской громадской организации «Громадский контроль», глава Ирина, Ирина Платошина. Всеукраинская инициатива «За мирный протест», региональный координатор Роман Кузякметов. Э, Донецкая областная организация «Громадский рух» Кристиан Донбасса, глаза, глава Вадим Йорчак. Э, кроме этого, существует, конечно, координационный совет, который э, каждый день будет заниматься тем, чтобы наш майдан собирался. Но наш майдан это не только координационный совет. Наш майдан в первую очередь это вы. Нас все видят. Майдан Е, yeah. Майдан Е, yeah. Майдан Е. Yeah. Спасибо, дорогие мои. Приходите, вы нужны Украине, вы наш народ, и мы с вами плечом к плечу будем стоять и показывать всему миру, что мы свободная. Vielen genau. Dank. Okay,